то же самое, как э, вот вам приборы 10, что 10, а что приборы но, чем чем это грозит? во-первых, экспертиза сюда, сюда, сюда. платная, Вон. мало того, Тальбинива хочет оплатить это собственного кошелька вы же понимаете, кто заказывает музыку, кто играет. играет ну и да. соответственно экспертиза, она конечно просто нам сильно ставит палки в колеса она совершенно, она, конечно, может быть оспорена, мы ее будем оспаривать, мы будем подбирать сомнению, мы будем говорить, что это вообще к этому вопросу не имеет отношения. Но что сделал господин судья? Нам возразить он не дал, он нам просто не дал слова. Когда мы тянули руку, он просто встали все вместе и вышли. То есть такого сволочизма, я, конечно, слышал про сволочизм но такого откровенной демонстрации сволочного отношения, откровенного Усинского, я, я лично так еще не встречал. То есть когда люди протестуют, поднимают руку все наши юристы и адвокаты, да, я уже не говорю, что я уже даже понял, что это не относится к делу. Суд просто затыкает рот, таким вот Отсюда, я думаю, что будем мы требовать и, самоход, и отвод судей, да, и будем, соответственно, делать протест такого решения. Потому что все будет сводиться к тому, что одни бумажки подменяют другими, и эти бумажки становятся для нас якобы законом. Хотя никакая экспертная организация не, не может сделать выставок, законные документы, был нарушен порядок или нет. Прокуратура в этом отношении поступила чуть лучше, чем просто Чуть-чуть, вот настолько. Ну, тогда она была вот так подготовлена, а сейчас так будет вот так. Половина лю нуля. нуля ну, чуть -чуть. Кто знает математику, это примерно одно и то получится, и мы, мы? Не мы, мы уже платим своим временем, мы уже платим своими жизнями. мы уже платим полгода дождём, дождём да. за полгода, он дождется весны и начнет строить, а мы зиму по зиму в палатку. Да. Значит, смотрите, дело в том, что я еще сегодня должен поехать в Сусугой, узнать, где принесли лесу, который против меня и Ирина. Не экспертиза. А, те, которые, за которые, за процесс, какой период? Они сказали, за То месяц они За два, за шесть, решения, за сколько? мы будем делать асимметричный удар. Да? мы будем делать другие виды позовов. Но сам факт того, что э, суд ведет себя как слуха какой-то, не слуха. Нет, для так меня, для я понимаю. меня сегодня было не столько открыто. Я ожидал, но такого я не ожидал. То есть настолько все некрасиво. Э, Опять-таки, этот суд не э, сказал, когда следующее заседание. То есть, насколько я понимаю, музыку заказывает застройщик, он все это оплачивает, и они решают, когда будет следующее заседание. Да хорошо, я извиняюсь, конечно, я перебила. А экспертиза они сказали за какой период? За месяц, за два, за день. Да, это не так. Экспертиза. Нет. Экспертиза вообще не та, это левая. Это соответствие, соответствие проекта документации, соответствия а ну, чему-то, чему-то тому, что действует на 13 год. Они нарушили законы, чиновники, ну, даже не Тельбиныва. Тельбиныва мы за руку не ловили, что не взятки давали. Хотя говорят, я еще раз скажу, что за меня не засудили, и почему-то это говорят, я верю, больше. Да что такие документы получить просто так с улицы зайти невозможно. Тельвинила просуществовала всего лишь год или полтора до того момента, как она взяла кусок в аренду. Ну еще там, если вы знаете, ларьки тоже. Ну, а да. А застройщик может сюда заходить? потом? В да, том-то все как и дело, что не можем встречные. А не он там требует от должны. Можно мы, мы думаем тоже. ну это, это же мало. Что давайте не Да мы думаем тоже. Потому что на самом деле если все явно должны Вот такие вот явные нарушения мы сможем. Но это все. Вы должны четко понимать, на что это ударяют, на время. А наши вузы, плюс мы находимся в том же подвешенном состоянии, что даже если мы отвоюем этот семь, то мы не получим сюда замок, выходит одеваться, что не выиграет президентство. И снова не придет сюда строить что-нибудь. То есть это никакой гарантии не дает. Поэтому будем готовить параллельное движение определенные. Может, Рима Белоцерковская нам поможет с ним премьера, Может, не поможет, не знаю. Но, по крайней мере, мы руки не опустили, мы еще больше развеслим.